Весеннее. У нас же, ну, не важно, какое время года, главное, чтобы в душе была всегда весна. Все же умирать, пожалуй, рано. Есть еще прекрасных много дел. Хочется влюбиться в хулигана, чтобы как на барышню смотрел, чтоб цветы всегда срывал из сада и от счастья прыгал до небес, чтобы он ни в чем не знал преграды и на партах школьных, чтобы секс, чтобы с ним была мила, послушна и смеялась звонко, бед не зная, и пришло к нам только то, что нужно. Счастье жизни и любовь большая.